Юлия, здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо за то, что вы согласились с нами пообщаться. Расскажите, пожалуйста, о том, как документировались эти данные о нарушениях прав человека в Крыму, сколько длилась там работа Human Rights Watch и на основании чего сделаны выводы. Мы занимались исследованиями в Крыму и следили за ситуацией в Крыму фактически с конца февраля 2014 года, когда Россия начала оккупацию Крыма. И это наша третья поездка в Крым. Но мы находились в контакте постоянно практически с Крымской полевой миссией, которая работает в Крыму на постоянной основе. И последний наш материал а, был основан на а, недельной длительности поездки, в ходе которой мы а, провели а, интервью на территории Крыма. Помимо этого мы разговаривали с людьми, которые уехали из Крыма в, в Львов, в Киев, а, и также встречались с экспертами а, на территории Российской Федерации, в Москве в частности, на вот примерно таким образом проходило исследование. Каковы главные э, результаты этого исследования? Каковы главные нарушения прав человека, задокументированные экспертами вашей организации? Да, значит, период, который охватывает этот доклад, это, как я уже упомянула, это весь промежуток времени, который в течение которого Кремль находился в оккупации Российской Федерации, то есть начиная с конца февраля. То есть это вот последние 8 месяцев. Мы пришли к выводу, что российские власти и местные власти очень серьезно ограничили права человека, гарантии прав человека в Крыму. И основные нарушения из числа очень серьезных нарушений — это насильственные исчезновения людей, которые начались еще в марте. И мы вполне допускаем, что помимо тех исчезновений, которые мы задокументировали в докладе, на самом деле число исчезнувших людей гораздо больше. И мы очень обеспокоены тем фактом, что в некоторых, по крайней мере, в некоторых из этих исчезновений явно были задействованы так называемые отряды самообороны, но Власти не только не расследовали э, прошлые нарушения, но и продолжают закрывать глаза на очевидно незаконные действия самообороны. Эти отряды действуют зачастую без присутствия полиции, хотя по закону полиция должна принимать участие в любых операциях, которые они проводят. И э, помимо этого власти выступают с инициативой, чтобы предоставить амнистию э, участникам этих отрядов, что э, с нашей точки зрения является совершенно неправильным шагом, потому что это фактически э, по одному законопроекту, который сейчас в Госдуме рассматривается, дает им индульгенцию на нарушения, которые они даже еще не совершили. Помимо насильственных исчезновений, э, мы очень обеспокоены э, тем, как российские власти фактически используют очень расширительное э, законодательства о э, противодействии экстремизму в Крыму, чтобы подавить любых э, любую критику э, и показать давление на людей, которые каким-то образом выражают свое несогласие с тем, что российские власти э, предпринимают в Крыму. Это относится в первую очередь к крымским татарам. Э, это давление на Меджилис, с которым уже очень много говорили и писали. Э, это давление на э, Крымско-татарские издания, э, это газета Абдет, телеканал ТР. Эм, то есть, в принципе, э, такое наступление идет и на свободу слова, э, и на свободу собраний. Эм, и очень проблематичные серии обысков, которые проходили в Крыму в августе-сентябре под предлогом поиска так называемой запрещенной литературы. Э, когда обыскивали десятки домов, и медресе, и мечетей. То есть все эти моменты нас очень беспокоят. Мы попытались отразить это в этом докладе. Юлия, можно ли говорить о систематических нарушениях прав конкретных этнических групп, в частности украинцев и крымских татар? Да, безусловно. Да, безусловно можно говорить. И крымские татары э как я уже сказала, ну, это очевидный и известный факт, что они выступали открыто и против мар мартовского референдума, и призывали к бойкоту выборов в сентябре. И вот представляется, что события 3 мая, на которые так часто ссылаются власти в Крыму, являются не более чем предлогом для вот этой вот таких масштабных обысков и предупреждений, которые выносятся и отдельным крымским татарам, и Меджелису, и печатным изданиям о, об экстремизме. То есть практически любое замечание, складывается ощущение, что любое замечание критическое в адрес действий России, даже само использование термина оккупации или аннексия, могут э, властями быть расценены как призывы к экстремизму, что, разумеется, неправильно и является грубейшим нарушением э, свободы слова. А задокументированы ли какие-то случаи нарушения прав также украинского меньшинства в Крыму? Вы знаете, мы э, столкнулись с э, рядом проблем э, в ходе так называемой паспортизации, когда э, э, жителям Крыма, которые пожелали сохранить украинское гражданство, в общем-то, они столкнулись с рядом трудностей, с которыми они не должны были столкнуться. Ну, во-первых, сам процесс паспортизации, то есть, опять-таки, об этом уже неоднократно говорилось, что период времени, в ходе которого люди могли сделать выбор, сохранить им украинское гражданство или принять российское, был очень коротким. И в то время как российское гражданство можно было оформить очень легко, Сохранить украинское было весьма затруднительно, были огромные очереди, было недостаточно мест, где можно было это сделать. Многие люди просто не успели, некоторые люди просто даже не знали об этом, которые, допустим, живут далеко или были в этот момент за пределами Крыма. Кроме того, те люди, которым удалось сохранить украинское гражданство, сталкиваются с дискриминацией. В том смысле, что, во-первых, они не могут занимать государственные муниципальные должности по российскому законодательству. Кроме того, мужчины призывного возраста теперь попадают под российские законы о военном призыве, что тоже является нарушением международного гуманитарного права, потому что Россия, как оккупирующая держава, не может по международному гуманитарному праву принуждать людей участвовать в своих вооруженных скажем так. Но я хочу заметить, что термин оккупация здесь не несет, не является оценочным суждением, это просто констатация факта. Это констатация факта, это именно то, что произошло в понимании, в терминологии международного гуманитарного права, и что позволяет нам сделать вывод, что Россия, как оккупирующая страна, имеет ряд обязательств в том числе поддержать закон и порядок на, на оккупируемой территории, не допустить дискриминации. Но вот, э, на деле, как бы, на практике, как мы видим, э, это тем не менее происходит, и эти обязательства Россия нарушает. Юлия, а есть ли какая-то реакция уже российской власти, оккупационной власти Крыма на э, критику на вот эти нарушения прав человека, которые отображены в докладе Human Rights Watch? Мы направили наши результаты наших исследований до того, как мы опубликовали доклад. Пока что ответов не последовало. А как практика показывает? Обычно бывает какая-то реакция? Может ли обнародование фактов нарушения прав человека, приводит ли оно к реакции правительства и может ли как-то изменить ситуацию? Вы знаете, это такой интересный вопрос. То есть это на самом деле, конечно, далеко не всегда приводит именно к той реакции, которую мы э, стремимся получить. То есть исправление и немедленное улучшение ситуации, как правило, это не происходит. Но обнародование этих фактов, очень важно привлечение внимания к этим фактам, особенно потому, что международное внимание очень э, сейчас сосредоточено именно на востоке Украины, где идут боевые действия. и мы хотели подчеркнуть, что международное сообщество не должно снимать вопрос Крыма с повестки дня. То есть вот этот переходный период, так называемый, который закончится в январе, это очень ключевой момент, когда нужно именно обращать внимание и говорить и писать о том, что происходит в Крыму и о нарушениях, которые происходят в Крыму. И мы, конечно, очень надеемся, что российские власти услышать наши рекомендации мы сделали ряд очень конкретных рекомендаций по поводу шагов которые они могут предпринять что именно они могут сделать чтобы улучшить ситуацию будем будем надеяться спасибо вам большое юлия